Обзор главных событий дня вашему вниманию представляет информационная программа «Новости» в студии Насиба Гулямова. Здравствуйте. Утвержден символ Всемирного дня футбола, который отныне будет отмечаться 25 мая. Напомню, что 7 мая Генеральная ассамблея Организации Объединенных Наций приняла резолюцию об объявлении Всемирного дня футбола, предложенную президентом Центральноазиатской футбольной ассоциации, президентом Федерации футбола Таджикистана, уважаемым Рустами Эмомали. Отмечу, 25 мая у нас в Душанбе пройдет фестиваль в честь Всемирного дня футбола. Утвержден символ Всемирного дня футбола, который отмечается 25 мая. Напомним, что 7 мая Генеральная ассамблея ООН приняла резолюцию об объявлении Всемирного дня футбола, предложенную президентом Центральноазиатской футбольной ассоциации, президентом Федерации футбола Таджикистана, уважаемым Рустами Эмомали. Отметим, 25 мая в Душанбе пройдет фестиваль в честь Всемирного дня футбола. Футбол является одним из лучших способов укрепления здоровья и пропаганды здорового образа жизни, а также важнейшим средством объединения разных народов и наций. В связи с этим президент Центральноазиатской футбольной ассоциации, президент Федерации футбола Таджикистана, уважаемый Рустами Эмомали, 9 февраля этого года впервые предложил Организации Объединенных Наций признать роль футбола на глобальном уровне и официально объявить Всемирный день футбола путем принятия специальной резолюции Генеральной ассамблеи ООН. Генеральная ассамблея ООН приняла резолюцию об объявлении Всемирного дня футбола. В этой резолюции подчеркивается важность проведения крупных международных спортивных мероприятий в духе мира, взаимопонимания, международного сотрудничества, дружбы, толерантности и без какой-либо дискриминации. Таким образом, международное сообщество единогласно приняло инициативу президента Центральноазиатской футбольной ассоциации, президента Федерации футбола Таджикистана, уважаемого Рустами Эмомали, об объявлении 25 мая Всемирным днем футбола. Ну и в продолжении этой темы в Пакистане издан специальный выпуск журнала, посвященный объявлению 25 мая Всемирным днем футбола. Отмечу, что инициатива президента Ассоциации футбола Центральной Азии, президента Федерации футбола Таджикистана, председателя Маджлиси Милли Маджлиси Оли Республики Таджикистан, председателя города Душанбе, уважаемого Рустами Эмомали, об объявлении Всемирного дня футбола широко пропагандируется в средствах массовой информации Швейцарии, а также в других популярных изданиях мира. Другим темам. Душанбинский водный процесс – это, несомненно, хорошая платформа для рассмотрения актуальных вопросов в сфере воды и изменения климата. В стране осуществляются организационные работы, связанные с проведением в июне текущего года в Душанбе 3-й международной водной конференции, которая будет проводиться в рамках глобальных инициатив лидера нации, президента Республики Таджикистан, уважаемого Эмомали Рахмона по водным вопросам. Слово моему коллеге Кариму Хайдару. По словам экспертов, 3-я Душанбинская конференция высокого уровня, которая состоится в июне текущего года в столице Таджикистана, придаст новый импульс в деле достижения цели международного десятилетия действий «Вода для устойчивого развития» 2018-2028 годы. Подготовка к 3-й Душанбинской водной конференции успешно продолжается. К настоящему времени уже проведены 3 заседания Национального организационного комитета конференции. По итогам этих заседаний утверждены основополагающие документы конференции, такие как концепция проведения, структурная программа, поставленные задачи перед соответствующими министерствами и ведомствами страны по решению всех организационных вопросов и наполнению содержательной части конференции с тем, чтобы провести это важное мероприятие на высоком уровне. Секретариат конференции и Министерство иностранных дел Республики постоянно отслеживают ход выполнения всех поставленных задач. Осуществляется координация подготовительных работ между соответствующими министерствами и ведомствами страны, в частности, путем проведения еженедельных заседаний секретариата конференции и регулярных межведомственных встреч. Кроме того, осуществляется взаимодействие с международными партнерами по организации различных мероприятий конференции, включая форумов,
семинаров, интерактивных диалогов, параллельных мероприятий, выставки. Здесь хочу отметить, что всего предусматривается проведение 9 форумов, 5 интерактивных диалогов, 18 параллельных мероприятий. По словам специалистов, проект программы предстоящей Душанбинской водной конференции разработан по итогам программы исторической конференции Организации Объединенных Наций, которая состоялась в марте 2023 года в Нью-Йорке. Основной целью Третьей Душанбинской водной конференции является поддержка реализации целей и задач Международного водного десятилетия и обзор прогресса, достигнутого после проведения водной конференции ООН 2023 года. При этом особое внимание будет уделено реализации водной повестки действий. Она также предоставит платформу, которая побудит правительство, Организацию Объединенных Наций и всех других партнеров воплотить намерения в действия на местах и станет катализатором для новых обязательств, которые будут зарегистрированы в водной повестке действий. Кроме того, конференция направлена на мобилизацию политической воли для ускорения достижения связанных с водой целей повестки дня до 2030 года и внесения вкладов в подготовительный процесс водной конференции ООН 2026 года. Правительство Таджикистана, стремясь и дальше служить платформой для политического диалога, партнерства и действий, при поддержке ООН организует и проводит международные конференции высокого уровня в течение всего водного десятилетия действий, создавая так называемый Душанбинский водный процесс. 20-21 июня 2018 года в Душанбе состоялась первая международная конференция высокого уровня по международному десятилетию действия «Вода для устойчивого развития» 2018-2028 годы. Правительство Республики Таджикистан в сотрудничестве с Организацией Объединенных Наций и другими партнерами 6-9 июня 2022 года провела вторую международную конференцию высокого уровня на тему «Стимулирование действий и партнерства в области водных ресурсов на местном, национальном, региональном и глобальном уровнях». Предстоящая третья международная водная конференция имеет свои особенности. Следует отметить, что структура программы конференции в этом году сильно не отличается от структуры программы Душанбинской водной конференции 2022 года. Однако у предстоящей третьей Душанбинской водной конференции есть несколько отличительных особенностей. Во-первых, она фокус на продвижении итогов водной конференции ООН 2023 года. В связи с этим программа конференции предусматривает проведение 5 интерактивных диалогов, темы которых идентичны темам интерактивных диалогов водной конференции ООН 2023 года. И в связи с этим сопредседатели интерактивных диалогов водной конференции ООН приглашены соорганизовать интерактивные диалоги Душанбинской водной конференции, чтобы обеспечить преемственность. Вторым отличием является вовлеченность других секторов. В этом году мы впервые организовываем форум с участием частного сектора. Это тоже не было характерным для прежних конференций. И впервые в истории Душанбинского водного процесса организовывается форум парламентариев. Кроме того, впервые в рамках Душанбинских водных конференций будет организован водный форум с фокусом на Африку. И, наконец, в этом году мы сфокусированы на то, чтобы участники конференции, в том числе страны-члены ООН, а также другие запланированные стороны, участвовали в конференции с конкретными предложениями, решениями и обязательствами. Душанбинский водный процесс – залог решения проблем в области воды и изменения климата. Карим Хайдар, Махмад Саиди Камол, Дишоди Хушпахт. Новости. Высококвалифицированные специалисты играют ключевую роль в развитии национальной экономики. Пользуясь широким спектром поддержки и возможностей, наши таджикские студенты, окончив высшие учебные заведения за рубежом, своей эффективной деятельностью вносят достойный вклад в дело развития социально-экономической жизни Таджикистана. О молодежи, которая осваивает в российских вузах профессии, востребованные в нашей стране, расскажет Шахло Бердыева. Правительство Республики Таджикистан предоставило все возможности и условия для того, чтобы молодежь стала профессиональной и квалифицированной. В этом плане налажены связи с зарубежными вузами. 20 таджикских студентов занимаются научной и профессиональной деятельностью на инженерном факультете Ульяновского государственного технического университета Российской Федерации. Факультет осуществляет подготовку бакалавров и магистров по направлению нефтегазовое дело, а также бакалавров по направлению строительства. В
учебном процессе активно реализуется практикоориентированный подход в кооперации с ведущими компаниями нефтегазового комплекса с дополнительным обучением рабочим профессиям, а также используются современные виртуальные тренажерные комплексы и технологии дистанционного обучения. У нас Таджикистан большая, замечательная страна с хорошими людьми, которые обладают большим сердцем, которые готовы прийти путнику на помощь, которые стремятся развивать свою замечательную страну, жить дружно, помогать друг другу. Это здорово. Таджикистан имеет одно из важных значений для Ульяновского государственного технического университета. Ведь у нас учатся порядка 300 ребят из Таджикистана на текущий момент. Ребята из Таджикистана стремятся раскрывать себя, стремятся достигать новых высот. В Ульяновском государственном техническом университете обучаются более 12 тысяч студентов. Курс обучения проводится по международным стандартам. Таджикские студенты эффективно используют современные образовательные возможности в этом высшем учебном заведении с тем, чтобы в дальнейшем применить свои знания и умения в различных сферах Таджикистана. Замечательный вуз, много разных впечатлений, преподаватели очень отзывчивые, грамотные, всегда готовы помочь. Еще хотел бы отметить про творческие и научные ресурсы, которые имеет данный вуз и предоставляет огромную возможность для развития студентов. Наш университет оснащен всеми видами оборудования для работы и обучения тех профилей, которые у нас есть. Если взять, например, мой профиль нефтегазовое дело, то мы можем наблюдать в нашей лаборатории, где у нас есть установки, изучение давления, изучение потоков, изучение разных систем, смешение потоков. То есть хочу сказать, что университет оснащен всеми оборудованиями, которые необходимы для изучения и для дальнейшей работы после окончания вуза. Шахло Бердиева, Зафар Каюмзода, Хуршет Сайдахмадов. Новости.